И сразу после назначения министры собрались на первое заседание. Открывая его, Арсений Яценюк выразил недовольство традиционной процедурой приветствия главы правительства. Пани Тапанова, премьер-министр Украины Арсений Петрович Яценюк. Дорогие друзья, я вас прошу, давайте без премьер-министров, без вставания, давайте просто начнем наше первое заседание с того, что мы единую командую без разного рода проголошений и почестей. Новых коллег премьер призвал немедленно провести ревизии, взять под контроль веренные им отрасли, а еще повторил список первоочередных задач, добавив, что конкретных предложений по их реализации ждет уже завтра. На рабочем совещании в пятницу обсудят и кадровые назначения внутри министерства, а вот переход чиновников к режиму экономии ⁇ вопрос уже решенный. Тут даже не может быть обговорення, колеги, коллеги, значит, никаких державных машин никаких государственных пильг и привилеев, никакого витрачання бюджетных коштів на утримання министров.